Итак, перед нами BMW i8 комплектации Roadster. Вот на таких классных дисках. Только сами диски стоят около $5000. Низкопрофильная резина выглядит прям очень достойно. Итак, ребята, внутри она абсолютно вся залита водой после дождя. К сожалению, ее нормально не заклеили. В связи с этим попала влага внутрь и все зацвело. Просто плесень везде, грязь, пыль. Тут навесные элементы, тут в принципе металла не так много. Но все равно тут по ремонту прям нормально, потому что запчастей на них немного, эти автомобили достаточно эксклюзивные, и чтобы купить запчасти на них, это нужно прям постараться. Вот такой автомобиль, ребята, можно приобрести где-то за $15 000. Пишите в комментариях, купили бы вы ли себе BMW i8 за $15 000.